Приехали делать УАЗик. Вот такой вот 90 какого-то года, старенький еще, тентованный. Вот, приехали, на горячую плохо запускается. Как выяснилось, развалилось устройство холостого хода. Вот там вот мембрана открутилась и переливал карбюратор. Умерла манжетка на иголке на поплавке. Заменили все это дело. Мембрану поставили на место, запустили, отстроили. Вот так он работает. Вот такие у нас обороты. Под нагрузкой вот фары и печка включена. Вот, мотор стучит, хотя хозяин говорит, что все перебирали. И это не клапана, короче. Если кто-то что-то знает, что почему он стучит так, то напишите. Будет очень интересно. Вот, а так вот он ровненько стоит, не трясется, вообще никаких проблем с ним нету. Нормально перегазовку дает. Тут, правда, тяги такие неудобные. Все, даем 2 недели гарантии.